мы с вами познакомимся с темой, которая будет посвящена горам. Это опять же раздел нашей большой темы, которая называется «Неживая природа». Сегодня мы знакомимся с термином «Что такое горы?», познакомимся с человеком, который первый покорил Эверест. И все сегодня будет посвящено горам. Внимание, слушаем. Вы уже знаете, что поверхность планеты не идеально ровная. На ней есть возвышенности, каньоны, равнины и горы. Данные неровности все вместе именуются рельефом, и каждая местность характеризуется своим уникальным рельефом. Горы – это большие возвышенности рельефа Земли, которые можно увидеть за километры. Даже самая маленькая гора будет видна издалека. Кстати, со временем возвышения могут уменьшаться, так как ветра, обдувающие гору, уносят год за годом отколовшиеся от нее песчинки. Горы состоят из вершины – это самая верхняя часть горы, склона – той части горы, по которой спускаются с вершины к подножью, подножие – нижняя часть горы, здесь заканчиваются склоны и начинается обычная местность. Форма гор может быть самой разной. Некоторые имеют острые пики, другие плоские вершины или похожи на овальные купола. Чем выше гора, тем на ее вершине климат суровее и холоднее. И что самое интересное, у подножья может быть невероятная жара. В тот же момент вершина горы покрыта огромной шапкой из снега и льда. Тогда с вершины начинают собираться маленькие ручейки, и ближе к склону они превращаются в настоящую реку. Да, реки также размывают поверхность, возвышения и уменьшают высоту горы. Счастливые люди, которым довелось в своей жизни увидеть горы. Природа создала горы, выступающие на поверхность громадины, но горы не всегда видны нашему глазу. Горные пики протянулись и по дну океанов. Какие-то вершины горных цепей выступают из воды, образуя острова. Другие, наземные, нахлобучили на себя огромные ледяные шапки и не снимают их никогда. Горы всегда удивляли человека своей величественностью, неприступностью, какой-то особой красотой. Что может быть лучше гор? Только горы. Горы формируются там, где земля неспокойна, где, говорят ученые, в тектонически активной областях. Есть одинокие горы, есть горные группы, горные пояса. Самый лучший архитектор в мире – это сама природа. Именно она трудится над созданием красоты, в том числе и горной. Природа выступает не только в роли архитектора, зодчего, скульптора, но и в роли декоратора, осветителя. Световые эффекты, которые наблюдаются в горах, никого не оставляют равнодушными. Из-за разного геологического состава горные вершины изменяют свой цвет под лучами восходящего и заходящего солнца. Где прячется солнце? Может быть, в горах? Может быть, именно эти исполины надежно охраняют солнце, когда оно отдыхает? Самым древним горам на Земле несколько сотен миллионов лет. Когда-то давно они подвергались сильному разрушению, страсти кипели нешуточные. Но проходили столетия, внутренние движения в них давно прекратились. Примерами старых гор могут служить горы Урала. Они состоят из коротких, вытянутых хребтов, массивов и кряжей. Кажется, что горы Урала создает чародей из старой сказки, вернее, чародейка, хозяйка Медной горы. А во всяком случае, она, скорее всего, тоже приложила руку к созданию удивительных гор Урала. Молодые горы, как правило, не старше 50 миллионов лет. Молодые горы растут, мужают. Это сопровождается землетрясениями, вулканической активностью. Такие горы, как Альпы, Гималаи, Кавказские горы, молодые. Им еще расти и взрослеть. Самое привлекательное у горы – это вершина. Именно к ней стремятся все альпинисты. Стоя на вершине, ты чувствуешь себя абсолютно счастливым. Весь мир у твоих ног, а сам ты значительно ближе к солнцу и звездам. Какие бывают вершины у гор? Пикообразные, округлые, дугообразные, платообразные.
Горы появились очень давно, миллионы лет назад, когда происходили страшные землетрясения на планете, из земли сильно били фонтаны раскаленной лавы и застывали, превращаясь в горы. Сегодня такие горы уже не существуют. Под ними все же кипит лава, которая в любой момент может вырваться наружу. Данный процесс называется извержением вулкана. А такие горы – действующим или спящим вулканом. А вот горы, под которыми лава не проявляет активности, именуются потухшим вулканом. Стоит отметить, что застывшая лава является источником полезных ископаемых, поэтому в горах ведутся работы по добыче металлов, руды или драгоценных камней. Самая высокая гора России – гора Эльбрус в составе Большого Кавказа. Составляет она 5642 метра. Эльбрус – стратовулкан на Кавказе, расположенный на границе республик Кабардино-Балкария и Карачаево-Черкесия. Эльбрус расположен севернее Большого Кавказского хребта и является высочайшей горой России. Так как граница между Европой и Азией неоднозначна, нередко Эльбрус называют также высочайшей европейской горной вершиной и относят ее к списку 7 вершин. Эльбрус – двувершинный седловидный конус вулкана, имеет две вершины – западную – 5642 метра и восточную – 5621 метр. Вершины друг от друга находятся на расстоянии 3 километров. Высота седлового между вершинами – 5300 метров. Последний раз вулкан Эльбрус извергался в 50 году до нашей эры. Ущелья Адыл-Су, Шхельды, Адыр-Су, массивы Донгус-Уруна и Ушбы очень популярные среди альпинистов и горных туристов. При Эльбрусе популярнейший горнолыжный курорт России. Общая площадь ледников Эльбруса составляет 134,5 километра квадратных. Наиболее известные из них Большой и Малый Азау, Терскол. Горой считается образование не ниже 500 метров. Все остальное – холмы и возвышенности. Самая высокая гора мира – Эверест. По-другому она еще называется Джомолунгма. Высотой 8840 метров. Эта гора когда-то была на дне моря, поскольку на ней встречаются придонные известняки. На нашей планете есть по крайней мере 100 гор, высота которых более 7200 метров. Самой высокой горой от подножья является не Эверест, а гавайские вулканы Муана-Кеа составляет 10 203 метра и Муана-Лоа 17 километров, однако большая их часть находится под водой. Самые высокие горы Солнечной системы находятся не на Земле. Самыми высокими горами в Солнечной системе является Реа-Сильвия, находящаяся на астероиде Веста на Марсе. Высочайшими в мире горами, на которых еще не побывал ни один альпинист, считается Гангхар-Пуэнсум в Тибете. Чаще всего на Земле, по некоторым данным, люди покоряют гору Монардок в США, в штате Нью-Гэмпшир. Высота ее вершины составляет 965 метров над уровнем моря. Наиболее опасным восьмитысячником считается Аннапурна, находящаяся в Гималаях. Согласно статистике, при восхождении на нее погибает каждый 4-й альпинист. Сейчас мы вернемся к очень интересным фактам, которые будут посвящены именно горе Эверест. Гора Эверест, она же Джомолунгма, находится на границе Тибета и Непала. Также Тибет – это китайская территория, к тому же почти закрытая для посещения. Большинство туристов и альпинистов направляются к Эвересту и начинают свой путь с Непала. В Непале Эверест называют иначе – Сагарматха. На склоне Эвереста со всех сторон медленно стекают ледники, но и они заканчиваются на высоте около 5 километров. Зимой температура на вершине может опускаться до минус 60 градусов. Даже летом, в июле-августе, она не поднимается выше нуля. Ветер на вершине Эверест дует со скоростью до 200 метров в секунду. Это тянет уже на хороший ураган.
А на высоте до 7 километров над уровнем моря на Эвересте живут пауки-скакуны. Это один из самых высоко живущих существ в мире. Для человека они не опасны. Около 450 миллионов лет назад вершина Эверест была океанским дном. В покрывающей Эверест почве иногда находят окаменевшие морские организмы. Эверест подвергается в среднем на 4 мм ежегодно. Вот именно в таком медленном темпе в основном растут все горы. Ежегодно альпинисты оставляют на склонах Эвереста около 50 тонн мусора и прочих отходов. В связи с вышеупомянутым пунктом непальские власти приняли правило, согласно которому каждый альпинист при спуске обратно обязан либо собрать не менее 8 килограммов мусора, либо заплатить $4000. Причем мудрые непальцы берут деньги в залог еще до начала восхождения и отдают только в случае выполнения нормы по сбору мусора. Эверест – высочайшая точка Земли, но не самая высокая гора. Подводный вулкан Муана-Кеа, расположенный на Гавайях, выше на целый километр с четвертью. Подъем на вершину Эвереста отнимает у опытного альпиниста около 2 месяцев, включая время на акклиматизацию. В процессе восхождения альпинисты худеют в среднем на 15 кг за счет сжигания жира и потери влаги из организма. Разрешение на восхождение на Эверест стоит $10 000, а стоимость всей экспедиции, организуемой специальными компаниями, может достигать $100 000. Впервые Эверест был покорен сравнительно недавно, в 1953 году. Давление воздуха на вершине Эвереста составляет около трети от нормального, что может стать причиной гибели. Непальский альпинист Аппа Тенцинг взбирался на вершину Эвереста 21 раз, что является, безусловно, мировым рекордом. Многие писатели, поэты, художники не жалели красок, чтобы описать красоту гор. Горы дарили им силы, вдохновение, красоту. Рядом с горами невозможно оставаться равнодушными. Горы бередят душу, заставляют задуматься о мировоздании. Все, что связано с горами, имеет красивые названия: горный гребень, горный массив, горный перевал. Красивы и самые горы. Солидные скалистые стены, торжественные башни, свисающие карнизы, иссеченные трещинами горные хребты – это разнообразие конфигураций радует глаз. С горными россыпями нельзя не считаться. Горы диктуют свои правила. Точно так же, как диктуют правила океаны, пустыни, ледники. Это все создано не руками человека, а природой. А наш удел всем этим восхищаться и использовать во благо. И в заключении хочется рассказать стихотворение Александра Сергеевича Пушкина, которое он посвятил самой высокой точке, это Эльбрус. Великолепные картины, престолы вечные снегов, очам казались их вершины, недвижной цепью облаков. И в их кругу колосс двуглавый, в венце блистая ледяном, Эльбрус огромный, величавый, белел на небе голубом. Ребята, на этом мы с вами сегодня прощаемся. Впереди нас ждут еще более интересные темы. До встречи, до свидания.